Вот и вторая часть нашего путешествия. Мы прибыли на остров Иски. Если вы не смотрели первую часть о нашей поездке в Калабрию и на вулкан, то советую посмотреть. Ролик есть у меня на канале. А сейчас желаю вам приятного просмотра и наслаждаемся вместе видами этого прекрасного места. Вроде уставший, целый день в дороге, но мы приехали на новый остров. Иския возникла благодаря извержениям вулкана и до сих пор считается живым островом, где под землей сохраняется тепло. Честно говоря, не было снимать сил корабль, вот немножко покажу. Для людей, кто уезжает, да? Рот, это тех, Мама, кто уезжает. Обязательно оставлю ссылку на наш шикарный отель. Посмотрите, какой красивый термальный бассейн в отеле. Отель, кстати, три звезды, но он совершенно не тянет на три звезды, он тянет практически на пять. Как говорится, добро пожаловать на иски. Сегодня наш первый день. Мы вчера очень уставшие были, даже ничего не снимала. Вот сегодня у нас день начался вот в таком прекрасном бассейне с термальной водой. Родиончик плещется. Сейчас я немножко поснимаю и поедем изучать остров. Родь, вода, ты говоришь, мягкая, да? Да. Как что? Как подушка. Как подушка. Здесь на самом деле было прекрасно все, и я была даже немного удивлена, потому что я ожидала, что это будет хороший отель, но не до такой степени. Около бассейна вот бар, лаунж, такая музыка тут приятная играла все время, и днем можно было тут кушать ланч, но мы, правда, тут ни разу ничего не ели, потому что обычно куда-то днем мы уезжали. Здесь были и классные номера, и классное питание. И наверху есть терраса. Я ее дальше покажу, где можно слушать живую музыку и под какой-нибудь коктейльчик. И до пляжа недалеко, и до центра недалеко. Так что советую этот отель. Ссылку на него обязательно оставлю в описании. Только вот посмотрите, какая красота, тишина, безмятежность. Просто место, где хочется релаксировать, обо всем забыть. Вот веранда нашего отеля, на которой каждый день играет живая музыка вечером. Мы вчера были, но недолго, потому что были очень уставшие. Вот, и сейчас я хочу показать, как это все прекрасно выглядит. Отель, конечно, огонь. Вот наш бассейн. Небольшая территория, лаунж-бар. Конечно, иски божественно, это правда. В принципе, первое, куда мы поехали с Родионом, это Арагонский замок. Не знаю, а куда. Ну, на Иске. Замок построен еще в 5 веке до нашей эры. Возвышается на скале такой мощный и соединен с островом мостом. Такой длинный мост ведет к замку. Сейчас мы тут немножечко погуляем с моим мини-другом. Пляж рядом с Арагонским замком. Прям можно расположиться полотенцем на камне и плавать. Но это не наша история с Роденом сегодня. Погода для посещения замка идеальная. Не жарко сегодня. Слишком жарко, я уже хожу. Где ты жаришься? Где ты жаришься? В средние века замок был целым городом с храмами, монастырями, садами и винодельными. И жило здесь более двух тысяч человек, которые были защищены и от пиратов, и от врагов. Ну а сейчас это музей, место культурных событий, выставок, концертов. Родинка мой стоит, любимый. Прищепка. Нашел прищепку итальянскую. Мы ее решили забрать себе на память. Замок, в замок мы не зашли. Мы пришли с Родионом на пляж рядом с Рагонским замком. В принципе, людей тут многовато, но терпимо. Родя нашел огромные камни, ему весело. В принципе, но это мы так, мы пока просто гуляем на самом деле и смотрим места. Вошли сюда освежиться. Вот такая панорама, вода очень чистая, прозрачная. Вообще, Иския делится на несколько районов, и все эти районы разные. Вот сейчас мы находимся в Иския Понте. Это вот как раз место, где стоит Рагонский замок. Тут небольшие пляжи, небольшой, очень красивый район. Просто обычная улица. Иски. Ну, Пойдем, подойдем. Пойдем, увидел сувенирчики. У нас, правда, скоро автобус. Ну ладно, может, скоро пойдем. Это мы пришли в легендарную таверну, где подают только кроликов. Кроликов по-искитански. Этому заведению уже много лет и находится он далеко в горах. Несмотря на то, что заведение находится далеко, оно было полное к вечеру. Можно заказать целого кролика, можно половину кролика. Идет в закуску спагетти. И там еще буквально пару закусок. И обалденное вкусное домашнее вино. Я была в этом ресторане, наверное, лет 10 назад. Может, больше. Не помню. Вот. И до сих пор я помню, как здесь было вкусно, как здесь было классно. И помню вот этот цветочку. Она, там... это вот она здесь работала вместе со своим мужем, Вон, было круто. Сейчас посмотрим, как это будет сегодня, но я думаю, сто процентов не хуже, потому что находится ресторан далеко, мягко говоря, но ну, тяжело сюда добраться, До серпантину ехать, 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 ехать в гору, в гору, в гору, вот. и мы доехали и теперь ждем нашего заказа. Но ну, я прям вообще балдею. Тут приносят такие огромные кастрюли с этим кроликом. Я прям помню, это даже кастрюля, представляете? Вообще. А вон Родион, он утомился, как обычно. Я его каждый день сильно утомляю, и он сильно утомляет. А мы пойдем танцевать? Пару танцев станцуем, если успеем. Если дискотека не закончится к тому моменту, как мы придем, да, Родион? Ну, спагетти со светлыми помидорами. Вау. Родя, будешь спагетти? Да. Вот принесли шипящего кролика. Он вот так вкусно пахнет. Мы разделили порцию на две. И вот у нас две огромные тарелки. Блин, это очень вкусно. вообще а, сейчас я поем самый вкусный спагетти, самого вкусного кролика, который существует во вселенной. Да. Спасибо большое. Теперь вроде не измажется, да? Ну, уже измажется, но теперь можно спокойно кушать. Ладно, на следующий день мы приехали в один из самых красивых и атмосферных уголков острова. Это сант анджело Мы с Родионом на автобусе в 40 минут, чтобы вот сюда добраться. Мы просто живем на другой стороне острова. Но... Сейчас пойдем в очень интересное место. Расскажи, какое. Кафе, где жарят на песке еду. Угу. Вот она я. Или яйца. Шапки. Да. Нам еще идти километр по жаре. Но ничего, мы справимся, да, Родион? Да. Очень красивые места. Родион говорит, что они ему почему-то знакомы, хотя он тут ни разу не был. Да. Я не знаю, куда это будет. Сейчас нам нужно по этой. Жаркой дороге спуститься. Мам, а ты знаешь, это, не подсказывай, что вот эти вот за маленькие кактусы, на кактусах? Маленькие детки. Нет. Что это? Фрукты. Фрукты. Какое нужно еще у ну, них убрать это оболочку. Пойдемте дальше. Да, плюшки очень популярны, очень красивые. Мы потом вечером, когда будем возвращаться отсюда. Походим по этим магазинчикам красивеньким. Плитку не знаю, но что-нибудь, я думаю, мы тут сувенирчик купим обязательно. Сегодня жаркий день. Вчера не было так сильно жарко. Вчера были немножко тучки. Сегодня Да, кстати, вот в лимонах было в лимонах с Ольгарды в прошлом году. Было еще жарче. Сейчас я бы не сказала, что прям. Невыносимо. Ну, выносимо. Как бы очень жарко, но выносимо. Да, там было просто. Там какой-то был очень сухой воздух, и невозможно было дышать нормально. Ну какой красивый. Ресторан. Мы тут -то тоже забронировали место, но мы забронировали супер интересное место себе. А у меня зуб Отлично. Оставишь зуб в Италии на счастье. Yeah. Нет! Ну, Фея придет потом, может и сюда придет, может не знаем. А может Гданьск. Идем мы далеко, вот в такую гору. Надеюсь, оно того стоит. Просто как думаешь? Я что да. Ладно, тогда пойдем. конечно, можно было бы подумать о том, куда это мы идем, а идем мы на пляж Маронти, вот в Сан-Анджело. Это место, где находятся известные фумаролы. Это выход горячего пара и газов из-под земли. Так как из вулканического происхождения под ее поверхностью до сих пор сохраняется геотермальная активность. И в местах, где земля дышит, и образуются эти фумаролы. И вот как раз мы забронировали место в кафе, чтобы поесть блюда, которые приготовлены прямо в песке. Вот как раз я показываю сейчас место, в котором это все происходит. Вот прямо здесь сейчас, в этом песке, нам готовят вкусную-вкусную еду. Такие мидии нам принесли уже. Я даже не увидишь, что нам принесли. Ну да, я видела, что ты не увидела. У меня такой у нас супер осьминог, не знаю, с чем-то. Картофан. Мидии, вроде вообще что-то, даже голову не поднимаю, даже сейчас осьминога не видел. Я же уже попробовала осьминога, это просто. Это, наверное, самый вкусный осьминог из всех, что я ела. Ура! Вот, смотрите, как выглядит это место. Везде написано стоп, стоп. Руками не лазьте. Ничего не трогайте. Вот прямо из вот этого песка нам выкапывали нашего осьминога. Вы видите, лопата стоит, грабли. Вот, они вот прямо вот здесь, вот, в песке, Оттуда, там и готовят. Да, и вот тут вот прям видно, что прям идет пар и прям стоишь, и прям по ногам как будто как будто тебя обжаривают. Вот. Такое интересное место мы с Роди сегодня нашли. Обслуживание в ресторане так себе, к сожалению. Ну одна радость, что у нас а, повезло, что за эти мидии не взяли с нас денег. Потому что они невкусные. Потому что он, видимо, понял, что он реально не спросил у нас, какие мидии я хочу. И принес просто, просто мидии, как будто полусырые. И без никакого соуса, вообще безвкусные. Со вкусом моря, как сказал Родион. Но слава богу, что с нас хотя бы не взяли денег, и это радует. Все, пойдем а об этом. А, открывай. -а -а -а. Видите, тут даже написано, что нужно обязательно ходить в обуви, потому что без обуви Сгорите. Это было сделано в 2016. Смотрите, Родя сделал такое укрепление для зонта. У всех зонты падают, а у нас нет. Мы же с собой еще зонт привезли. Вот такой декатлон. Теперь нам никакое солнце не страшно. Потому что лежаки в кафешке, где мы кушали, где фумаролы, стоят 40 евро да ну до свидания за такие деньги вот поэтому поэтому мы сидим под своим зонтом кайфуем за бесплатно за 150. 150 злотых да это евро это 20 с копеечками но мы ж можем много раз этим зонтом пользоваться мы сюда добирались по жаре, пришли. В принципе, классно посидели, очень вкусно у нас Наступил у нас новый день. Мы сегодня идем с Родионом в парк термальный Негомба. Решили пойти на полдня, не на целый, потому что билет на целый день стоит 70 евро на одного человека. Вот, я думаю, что с обеда нам вполне достаточно будет. Комплекс термальных бассейнов и бухта с пляжем. Все это ждет нас сегодня. Конечно, все зеленое, утопает просто в зелени. Подходим сейчас к кассам, будем платить. У нас получается, наверное, 50 евро будет билет. Минус еще дала скидку. А, администратор отеля нашего. ну там маленькая скидка, 3 евро на человека. Детские, я не поняла, сколько стоит. 20 чем-то евро. Ну, вот, так что сейчас все посмотрим. Тут не будет жарко, потому что такой тенечек. Вот смотрите, один из основных бассейнов, в который можно и детям, и взрослым, так как детям можно не во все бассейны. Вот шикарный пляж, бухта, очень красивая территория, наверное, это одно из самых красивых мест, в котором я, в принципе, была. В парке 22 бассейна с разной температурой. Есть кафе, есть ресторан, есть переодевалки просто безумно красивая территория есть пляж которым тоже можно пользоваться. Но честно нам настолько понравилось в самом парке, что до пляжа мы даже не дошли На пляж мы пришли уже на следующий день просто загорать со своим зонтом уже именно в саму бухту потому что это тоже одно из самых красивых мест которые, которые есть на иске. Так как остров вулканический, таких парков на Иске много, но я считаю, это самый красивый, самый большой, самый зеленый парк. Смотрели с разные ролики, везде говорили, что очень много людей, не протолкнуться на Иске. Вообще нормально. Куча пустых лежаков. В бассейнах людей мало, кафешки полупустые. А мы идем во второй детский бассейн. Тут их всего два. Два детских а я ходил бассейна. Во да, Родина нарушал правила. И ходил во взрослые. И вот второй дед. Мы все нарушали, да, не только мы. Да. Смотрите, все свободно. Понятно, что сейчас уже 4 часа вечера, но тут есть абонементы. И с утра есть вот с четырех. Так в принципе днем было то самое, вот именно здесь было все свободно, а даже на пляже были свободные лежаки, несмотря на сезон, как бы. Классно, что тут много тени, очень много свободных лежаков вот в, разных, в разных местах можно спокойно найти себе уютное местечко, да. чтобы полежать. И вот тут вот все в зелени, все в деревьях, в тенечке. Красота. Территория очень большая, может поэтому кажется, что никого нету. Пойдем вроде вот по этой лестнице, по-моему там бассейн. Угу. Во всех бассейнах разная термальная вода, разной температуры. Вот сейчас покажем бассейн, который... От 18 до 38, по-моему. В одном бассейне 18, вот в, в другом 38, да. Я иду сначала. А ну, тебе это как бы нельзя особо, Роди. а Ты капельку Нет. ножки мочишь в одном а и в, друг, в другом. Родя, <рекленно> да пошел по камням по горячему, потом по холодному. Не да, знаю, правильно, детей не гонят, поэтому вроде тоже пошли. Вроде, ну что, тебе холодно? Это ледяная вода, да, 18 градусов, а потом там сколько, 38? Да. И камушки, да, массажные? Класс. Тут очень темно. Мне тебе очень нравится. нравится, да? Да. Потому что это для меня самое лучшее. И не страшно а тебе здесь? Нет. Ну, камера плохо, пока будет Тут не темно. Ну, так все равно красиво, там, красиво. уж эти шикарные виды врезаются в наши сердца. Сейчас пока поднимаемся, расскажу немножко по ценам. Там зависит от сезона. Сейчас а, в июле именно 70 евро взрослый билет. Это на весь день. Детский что-то в районе 30-35. Вот. Но мы на весь день не пошли, ну потому что Долго и дорого. Мы пошли с от 30. Получилось за двоих 77 евро. Но это вот тот случай, когда деньги потрачены не зря. Тут очень классно. Причем я как-то помню, здесь помню это немножко по-другому. Этот парк. Он очень классный. Да. То ли у меня все. Да, здесь было. У меня, видимо, все перемешалось. Все эти парки. Вот, мне казалось, он хуже, честно. А он крутой вообще. Идем он там. Таким крутым лестницам надо подниматься. На людей на самом деле немного. То есть ходишь, нет такого, что ты сквозь трупу идешь. Есть какие-то люди, но как-то они вообще вписываются, как говорится, в ландшафт. Вроде уже все знает, мы второй раз уже идем просто. Вроде уже все знает, куда идти, где что находится. Сейчас идем в крутой грот. Наступил вечер, и мы пришли в классное местечко, прямо на берегу моря, морской небольшой ресторанчик. Мы сроде первые гости в ресторане выбираем себе ужин. Смотрим, что-нибудь такое или такое, или вот такое. Очень классное место как всегда, посмотрите на него. Посмотрите на него, чем он занимается. Мы тут с Роди второй раз в рыбном ресторане. Посмотрите, какие у нас моллюски. Очень вкусные. Мы их причем едим второй раз. Да, Роди? Я ем. Он сначала сказал, что очень соленая Он не будет есть? Посмотрите, она так смотрит короткие ролики. Ужас. На тебе тарелочку. Это реклама на вот такая супер вкусная брускета со свежими томатами. Домашнее вино. Но это еще не все, что мы сегодня будем кушать. Да? да? Да. Родя просил осьминога. Рыбка. И Родя постоянно сидит в телефоне. Мам, я Родя. Родя, ты ли это? Это просто классная Тарзанка, на которой мы были. А так я могу сказать, что Иски это то место, которое оставляет просто невероятные впечатления и хочется туда приехать снова. Огромное всем спасибо за просмотр этого ролика. И до новых встреч, друзья. Пока.